Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То, как волк она завоет, нет, это то, как зверь она завоет, закружит и, о, заплачет, как дитя. У лукоморья дуб зеленый, цепь. Да-да, точно, цепь, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все бродит по цепи кругом. А что же он там делает? Однозначно должен что-то делать. Должен, наверное, сказки говорить. Ну, еще и петь, наверное. Петь тоже. Коты же ведь умеют петь, я так думаю. Так, идет налево, значит, песнь заводит. А направо сказку говорит. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты. Как мимолетное видение, как гений чистой красоты.